Минтимир Шәрипов дегәч, күз алдына ирек майданында меңләгән халык килеп баса. Шунда халкыбыз яшәсен Татарстан, безнең үз дәүләтебез булырга тиеш дип, җан ачысы белән кычкыра башладылар. Шул вакытта Минтимир Шәрипович, без референдум үткәрәбез. Чит илләрдән кунакларны чакырабыз. Безнең турда бөтен дөнья беләчәк дип халыкка игълан итте. Менә шундый катлаулы, авыр чорда чын кеше булып, татар булып калу үзе бер батырлык. Глаз простого народа и голос большой политики в этом случае совпадают. Они перекликаются и повторяются через десятилетия. Вот смотрите на меня, вся я цветущая, вся я одета хорошо. Ну что еще нужно для жизни? Спасибо Шаймееву, дай Бог ему здоровья, долг жизни. Он у нас проверенный, хороший мужик, хозяйственный. Мы не забываем еще о том, что с 1994 года по 2000 год вы были членом Совета Федерации. Это была новая Верхняя Палата, которая только становилась. И у вас есть все награды. Но пусть вот эта скромная наша, но безграничная благодарность вам останется на память за все то, что вы сделали и для страны, и для республики, и для Совета Федерации. Уважаемый Минтимир Шарипович, вы пользуетесь, я бы сказала, таким беспрекословным авторитетом не только в родной республике, но и во всей России. И я знаю, с каким искренним уважением, с каким почитанием к вам относится и президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Вы сегодня самый титулованный государственный деятель, вы герой труда России. Разрешите мне выполнить почетное поручение президента России Владимира Владимировича Путина. Возглавляя республику в переломную эпоху, вы не боялись трудностей, твердо следовали своим убеждениям и принципам. При этом показывали пример взвешенных, конструктивных подходов к разрешению самых сложных и острых проблем. И еще один документ, подписанный сегодня президентом России. Указ президента Российской Федерации о награждении государственными наградами Российской Федерации за выдающиеся заслуги перед государством и многолетнюю плодотворную общественную деятельность наградить Шамиева Минтимира Шариповича орденом святого апостола Андрея Первозванного. Постепенно в России и в мире стали узнавать, что Казань – это не Казахстан, а Татарстан – один из самых успешных регионов страны. И руководители этой большой страны понемногу стали знакомиться с татарским языком. Казанын мен еллык язмышында Россиянын эхемиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Я горжусь тем, что мне тоже посчастливилось работать вместе с вами. Я очень многому у вас научился, потому что вы, безусловно, выдающийся великий руководитель, но мне кажется, что в первую очередь вы большой учитель. Потому что самые большие свои силы, у меня была возможность много лет видеть это, вы вкладываете в людей, вы вкладываете в команду. Вы всегда старались взять в себе в команду самых сильных, самых перспективных и ярких людей. И давали им возможность, давали им свободу, подправляли, учили их всегда личным примером. Но именно благодаря вам сегодня в Татарстане одна из самых сильных управленческих команд, и не только в России. Как гласит известная татарская пословица «Ошаган бельми, тураган беле». Это я вам уже как женщина скажу. А ваша красивая улыбка, иногда она такая, знаете, озорная, она разоружает любого оппонента. Как говорят в Татарстане, последую примеру Сергея Владимировича, дерево известно плодами, человек делами. Агаджи меще беленки, еще белен.
Очередь, чтобы поздравить еще до начала торжества. Одни называют его учителем, у других юбиляр готов сам перенимать опыт. Это мои статьи, именно тот период. Да. Тут 2 тома, он подписал вам. Жаль, что я не дотягиваю до соавторства. А ученики работают уже не только в Татарстане. У меня есть почетная миссия, которую мне поручил председатель правительства, вручить вот это благодарственное письмо и еще несколько слов сказать от него лично. Благодаря вашему управленческому таланту, профессионализму и напряженному труду Татарстан превратился в один из динамично развивающихся регионов страны. Стал лидером в самых разных сферах. Я когда сказал ему, что вот поеду на юбилей, он меня пригласил к себе лично, сказал: Марат, скажи Митимиру Шариповичу следующие слова. Во-первых, что я его очень, я от его имени сейчас говорю, я его очень люблю, уважаю, и особенные качества, которые меня всегда в нем восхищали, это вот то видение толерантности и отношение к религии. Что Митимир Шарипович один из лидеров, который правильно это все понял и правильно выстроил эту политику. 20 с лишним лет назад вы меня пригласили работать в правительстве Татарстана и научили очень многим вещам, которые я сегодня использую в своей практике. Я вот помню, первых полгода я проработал, и вот я захожу с докладом подготовленным, с бумагами, с таблицами, а Митимир Шарипович на меня так смотрит, так прищурился, как Валентина Ивановна сказала, своей такой улыбкой, и говорит: что, Марат, хомут тяжелый? Он говорит: не просто тяжелый, он с гвоздями. Но, говорит, до крови будет больно. Но ты должен понимать, что, делая такую работу для людей, скорее всего, возможно, и спасибо не скажут. Но ты не должен работать, если ты работаешь для людей, для государства, ты не должен жить и этим ожиданием, что тебе кто-то скажет спасибо. Ты просто должен делать свою работу для людей, для государства. Я действительно очень люблю людей. Если ты пошел руководителем, коллектив, где работают 3, может быть, 4 человека, может быть, там и люди, которые запущены, я имею в виду, по своей биографии и так далее. Коль ты пошел, ты за них отвечаешь. Поэтому кредо – любить надо людей. Добровольная передача власти своему ученику. Тоже для региональной элиты России тогда неожиданный поворот. Мы чествуем нашего самого уважаемого нашего учителя, первого президента. И, конечно же, Митимир Шарипович, он всегда был большим государственником. Он самый большой патриот нашей страны, патриот нашей республики. Всевышний, чтобы Аллах вам дал долгие годы жизни, а мы с вами будем рука об руку работать. Как это замечательно, когда сам присутствуешь на своем 85-летии. Это я чувствую. Мне кажется, для юбиляра такого возраста лучшего подарка, пожалуй, и быть не может. Действительно, самому не верится, что мне 85 лет. Вот-то, наверное, по-разному подходит, но мне не верится. Как-то вдруг, или во сне, или как-то я почуял, что, оказывается, мне действительно 85 лет. Одним словом, мы с вами хорошие, а можем стать лучше. Спасибо вам за внимание. Зуфар Давлетшин, 7 дней.